я хочу рассказать о таком растении, как медуница. Медуница – это растение, которое широко используется при лечении таких заболеваний, как хронические бронхиты, бронхиальные астмы, туберкулез и рак легких. По нашим наблюдениям и на нашей практике мы медуницу стали использовать у новорожденных, у детей, у которых есть патология с легкими. Мы все знаем, что недоношенные дети, которые рождаются, у них не расправляются полностью легкие. И вот при применении этого растения мы стали замечать, что детишки, которые используют это растение, начинают дышать самостоятельно и адекватно. Помимо этого, растение медуница широко используется при лечении таких заболеваний, как анемия, истощение. По нашим наблюдениям, трава медуница, она стимулирует дыхательный центр, и тем самым начинают наши легкие дышать адекватно и полноценно. Сейчас очень модно стало применять в лечении, выздоровлении вот такие методики, как клизмы с содой, вливание содовых инъекций, применение перекиси водорода. Вот, применяя траву медуницу, в принципе, можно заменить вот эти вот методики приемом травы медуницы. Способ применения медуницы следующий. Заваривается 1 столовая ложка на 1 стакан кипятка, настаивается 2 часа и принимается по 1/3 стакана 3 раза в день за 10 минут до еды. Курс подбирается индивидуально.